один или как который должен переродиться три раза как раз в принципе это заратуша описал то есть и там их три есть один раз то есть два уже произошло, и это третий был? ну здесь тоже такой вопрос не совсем понятный почему потому что по одному подсчету Чуть ли не Заратуштра является вторым спасителем, а по другому подсчету, собственно говоря, Заратуштра говорил о том, что в будущем эти три спасителя поочередно друг за другом придут. Ну и, и когда мы говорим, что последний, то хотя бы первый должен быть так же. Ж. Добре, але тоді, якщо порівнювати з поученнями Сагаста, він говорить, що ось він був, тобто ще коли була гора меру, зараз він прийде допомагати війні з е, південною традицією, е, і ще потім втілиться через 7777 тисяч сімсот сімдесят сім років після народження. Да, що можна Сказати, ну, що взагалі є доступним. Ну, от, наприклад, в завіті м, Арія є якісь такі, така якась інформація, яка може бути мені зараз доступна, яка а... не засекречена. Ну, у тебе є взагалі прекрасний засекречений текст під названням Аум Ар Асія. Я знаю, що це все буде порадо. Ну так. Да. Ну, а... Так, ты, ну. А ведь что, иначе дам мне тебе переведенные все тексты. Ты такой будешь сидеть их читать. Скажешь, ну зачем мне эта буквица? У меня да вот нет. есть. А так нет, учи буквицу. Эти я тебе говорю, вот тексты буквально. на страшной письменности. Ты будешь их выгрызать из них смысл и изучать наше письмо. Ибо буквицы кроме самого свойства, что с помощью буквицы можно переводить древние тексты в буквице, самое важное даже не это, а то, что а, там заключена основная философская а, концепция восприятия, то есть Постижение буквицы можно сравнить с установлением правильного программного обеспечения в сознании, потому что в буквице там все вот одно от начала до конца разобрано. Каждый из 64 образов Аум Ар он именно на том месте, где должен быть, и постепенно каждый из них проявляет в сознании свою грань и дает возможность безошибочно точно мыслить. Поэтому, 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 поэтому. Буквица тебя ждет. Тихо, чекай. Ну да. Я боюсь, что Огняну также, Там, наверное, придется, чтобы с ее буквицы учил. Потому что она в этой жизни что-то не, не исподобится, наверное. А тебе в этой жизни, Да ну... я за... <laughs> я за... Okay. То что, ты и далее будешь уникать про мои вещи, и думаешь, ты что-то про мои пункты или Ну, в а, а значительной степени, да. Так? Да. Потому что, ну что будущее? Будущее нам нужно создавать. Так? так И везде в ведах указано, что пророчество пророчествами, но... Ну, а лишь вони даны. Они-то даны. Но как бы даны, но буквица тоже дана. И вот смотри, пророчество, да, кто-то когда-то придет, кто-то что-то там наделает, и хорошие придут, и плохие придут. И там и не придут кто-то, а кто-то там еще раз придет. Но при этом, если ты будешь знать буквицу и понимать ее философский строй, твое сознание будет иметь правильную операционную систему. Если ты не будешь это знать, то твое сознание не будет иметь правильную систему. А, так я же и с этим Я понимаю, это просто, это просто такой хит, это на грани шантажа, что-то. Это прекрасный педагогический жест. Да нет, это, это не, этот, не шантаж, там, как его. это просто то, что, что бы не было, кто бы не воплощался, как бы Еговка там в казанчике не извивался, образно говоря, когда он получит по своим заслугам. Но э, развиваться э, ⁇ это потребность каждого из нас. И э, информация, ведическое описание э, э, там, э, исторических каких-то реалий. Ведь и в получениях Сагаста, и в других текстах указано, что э, важны даже не сами события, часто, истории, а важно то, что мы из них извлекаем. И, по большому счету, задача этого всего — это просто чтобы человек имел некоторые образцы, как мыслить. Но, собственно, строй письма, он всегда являлся основоположным для всего, собственно. Это, это везде, это даже сейчас так, хоть сейчас и письмо обозображено, но детей учат письмо с самого начала. И э, возможность как бы языкового общения она помогает структурировать э, мысли. Э, просто что сейчас слова неправильные, просто что сейчас слова неуместно используются. Однако вот у тебя есть буквица. И тебя еще ждет Вересова книга, и тебя еще ждет начало заката. Оно там без тебя скучает. О, да. На кого ты покинул начало за Дуже, дуже, правильно, дуже правильно. Ну, как есть. Правильно, неправильно. Правильно, не. Дуже вдячный за правость Однако буквицу изучать нужно. И для этого не надо даже семь дней вселенских ждать. Не нужно семь вселенских дней ждать. Буквицу у тебя рядом. あ, кстати, что ты по ней помнишь? Багато чего. А что тебя интересует сама? Интересуют образно-визуальные противоположности Аум Ар Ну, Рам и Яр Один. Дальше. Пояснивать там? Нет. Ну, я не знаю, ну животе сама по себе она такая. Ну животе да, животе. А сам еще два знака и вендер снял. Животе причем имеет противоположности там с нескольких сторон сразу это интересно. Знаю, но все-таки давай дальше. Ну и... есть и это. <laughs> ну хотя не знаю, к чему она неофициально там. Ну и неофициальная, но все-таки и противоречие тоже есть потому что есть, или точнее есть отображение, противоречия там не между есть и это, а между есть и это. Потому что есть это то, что как бы в свете Всевышнего создано как единая часть единого целого, а это в таком контексте означает просто такое калейдоскопическое восприятие, что это то, это не то, а как оно все связано, то и неизвестно. Так, но ось и есть, який, ну, едино, едино ну, едино, взагалі. Ну да, ну, Но вот, ну, не совсем. Вот именно точное противоречие – это есть и это. А есть там уже дальше. А чему? Чему есть не противоречие? Я не говорю, что не противоречит, но дуальность именно между есть и это, потому что если мы берем ра и ярого, мы, допустим, кра можем еще как противоположность поставить боги, так же ж. ну так, визуально воно ну, да, но, а визуально ну да, ну а там тоже все-таки. все-таки как бы противоположность есть противоположность. дальше. люди вести. да что еще Ну я не знаю, як там. Е... І Жей, і наш. Ну, можливо, в якійсь. Ехерів і ци. Ці... Ехерів і ци ці... Тоді Гу -гу. Р, ой, райче, і ірої. Можливо, ну це не так, але істі і їні, ну, якби цими капочками. Нікак ні. ні. ні, ні. Гу -гу. Ну так. Да. Ну, все одно що там. Еще как минимум четыре таких важных противоположности есть. Образных, чьи вот чистообразных, чьи? Образно визуально. И образно визуальных да. да. Может Там был... еще есть и образно смысловые, и есть еще много всего интересного. Uh, Фи... а, что ты можешь... и... Ферт? А? а что ты можешь рассказать про буквицу Фара? А що ти можеш розказати про не читаємо А, що це а, позначення. А, ось теж протилежність твердо. Тоді візуально образно, так? чи Ну так, ну, в общем, що ти про нього розказати? Це сказати? волюбе зусилля, яке ну, допомагає долати перешкоди. Що ти можеш розказати про букві ЮН? Юн? Юнь? Угу. А, що це. Ну, я не знаю, развитие чего-то поза, какой Ну, или начало но пути, или развитие как бы вне какого-то единого целого. А дальше, что ты можешь рассказать про буквицу Ферот? Ферот? Угу. Не, ну, что это сила духу. Ні, ну що це воліве зусилля, яке ще може ну, яке протистоїть матерії. Що ти можеш розказати про букві цю хоро? Хоро? Хор? Угу. Що це з одного боку позначення Святої Думки Всевишнього? А з іншого боку може позначати і хорса білобога. Ну я звісно це в образних значеннях немає. але можливо, ну воно взагалі, якби для мене позначає сварку. Я не знаю наскільки це правильно, і правильно. Ну а чому це перехрещення? Чому це ж перехрещення? Воно дуже взагалі важливе і стільки ну, в даному контексті. Это знак именно Хорса. Хорса? Ты же в первую очередь думки э, Ху, э, знак Ху — это небольшая такая сфера, от которой идет палка вверх. Это если мы берем руны, так? Рабы? Нет. Ты же читал в буквице, что ну... есть как бы три основных там варианта, так? Є. Хорс якраз це коло, точка і чотири таких. А думка це... Тобто це йде свастя. Це йде свастя білобога знак Хорса. Хору. І що є там херія? Ну no, а перше, я просто пам'ятаю, що якраз тут записано. Дальше. Що mm -hmm. ти знаєш про букві СОВ? Село. Село? Mm -hmm. Що це... Ну, що і часове значення 13, що е це над, щось над. Тобто якесь е то самодостатнє то то явище, яке може дати початок чомусь новому. Але з іншого боку, це може бути якась ну, така самовпевненість, хорошо, яка що Ти знаєш про ант. ант. Угу. Що це. Е Сила, ну, якась вища небесна, яка допомагає боротися з нечистю, яка означає протиставлення чомусь. Що ти знаєш про дзерало? Зерало це ну, образне значення дзерало, джерело початок. Дз... Я вижу, что в принципе все далеко не так плохо, как да кажется. А чему ты без еще э, Мне не казалось, что все погано, но ты как-то так это не особо стремишься дальше это дело развивать. Нет, ну, я и богатство число бы и Хорошо, поэтому я думаю, что следующий этап это перевод начала заката полностью, так чтобы уже перевести каждое слово. Я розумію, але, Арія, ти розумієш, що я схитую в цьому моменті, бо я візьму ще перекладений текст і буду користуватись. Ну, це не то. Ну, але тоді дай мені завіт, а Арія, Арія. Не матиму змоги ніде хантури. Хорошо. Ура! А його неможливо перекласти так. Можно, только осторожно. Ладно, я тебе а, дам... и ты обіцяв мені ще якусь важливу табличку дати з якимись відповідностями чего-то? Я тебе то есть готовлю там ряд текстів, но ну, пока учитывая, что тут а, занимаюсь тем, щоб снова продолжить процес реставрации, там еще куча всего. Пока еще не собрался с этим. Но будет тебе такой текст, перевода которого ты не найдешь нигде. Так что... Так что...